«Ну вот», — подумал он, — «теперь она прыгнула уже больше 10 раз и наполнила свои пузыри воздухом. Теперь она уже не сможет уйти в глубину, откуда ее не достать, и умереть там. Она скоро начнет делать круги, и тогда мне придется поработать. Интересно, что ее вывело из себя? Голод довел ее до отчаяния или что-нибудь испугало во тьме? Может, она вдруг почувствовала страх, но ведь это была спокойная и сильная рыба. Она казалась мне такой смелой и такой уверенной в себе. Странно. Лучше, старик, сам забудь о страхе и побольше верь в свои силы, сказал он.